Если кто-либо из вас чувствует желание зевнуть, пусть сопротивляется этому насколько возможно. Лучшим способом сдерживания является прикусить нижнюю губу. Если это не помогло, то прикрыть рот рукой и зевнуть без сопровождающих звуков. В другом хадисе пророк, салаллаху алейхи вассалям, сказал: «Аллах любит чихание и не любит зевание». Если один из вас чихает и воздает хвалу Аллаху, сказав «Альхамдулиллях», обязанность каждого мусульманина, который слышит его, сказать «Ярхамукаллах». Причиной, по которой говорят, что зевание от шайтана, является то, что шайтану это нравится. Так как шайтан любит все, что ведет человека к нерадивости и уменьшает его благо.